Анастасия Игоревна полола на улице цветы. Она смотрела за тем, чтобы нигде не осталось корней от сорняков, иначе уже через 2 недели на ее клумбах снова будет расти трава. Уже 3 года Анастасия жила одна. Ее дочка Саша уехала учиться в город. Теперь девушка приезжала очень редко. У нее постоянно были какие-то свои дела, а на маму времени не оставалось. Анастасия тяжело вздохнула. Она задумалась над тем, когда упустила что-то в воспитании дочери, что теперь дочка к ней совсем не приезжает. Неужели у Саши нет понятия, что маме тоже нужна помощь? Зато когда у нее что-то случится, Саша сразу же звонит ей. Саша была у Анастасии поздним ребенком. Честно говоря, в то время Настя уже и не надеялась забеременеть. Женщине было 35, когда она забеременела Александрой. Они с мужем были в восторге. Муж Анастасии был военным человеком. Он постоянно находился в разъездах. Можно считать, жить вместе они начали только после того, как он вышел на пенсию. Мужчина был старше Анастасии на 10 лет, и познакомились они совершенно случайно. Настя со своими подругами когда-то поехала на танцы в соседнее село. Именно там они и познакомились. Дмитрий был проездом в той деревне и остановился у своего друга. А вечером он, конечно же, отправился в клуб. Между ними как-то сразу все завертелось, закрутилось. Правда, Настя была уверена, что эти отношения ненадолго. Всё-таки мужчина был старше её, да и к тому же постоянно был в разъездах. Женщина была уверена, что у него в каждом городе по такой, как она. Однако Дмитрий оказался совсем не из таких, и в скором времени он приехал к ней. Родители Анастасии были против их свадьбы. Мама постоянно говорила, что Дмитрий её бросит. Зачем ему нужна такая простушка, как Настя? Но и это предсказание мамы не сбылось. Они прожили счастливых 30 лет. Однако у Дмитрия были проблемы со здоровьем. И уже прошло 5 лет, как он ушел из жизни. Семья Белоусовых жила в городе. Дмитрий получил квартиру от государства, но когда его не стало, Анастасия решила переехать в родительский дом. Её всегда тянуло обратно в деревню. Женщине всегда хотелось копаться в огороде и просыпаться с петухами. Тогда они переехали в деревню вместе с дочкой, и та даже оканчивала 11 класс в деревенской школе. Однако потом Саша всё-таки вернулась в город и теперь живёт в родительской квартире. Девушка учится на учителя математики. Она сама выбрала эту профессию. И Анастасия ею очень гордится. Однако в последнее время отношения между мамой и дочкой стали какими-то напряженными. Мало того, что Саша почти к ней не приезжает, она еще и умудряется вытаскивать из мамы все деньги. Конечно, Настя понимает, что жизнь в городе требует денег, но Саша должна понять, что постоянно отдавать всю пенсию женщина просто не может. Анастасии приходится еще и подрабатывать уборщицей в школе, чтобы отправлять Саше деньги. С того момента, как ее дочь перебралась окончательно в город, ее как будто бы подменили. Честно говоря, Анастасия даже не была уверена в том, что дочка каждый день ходит на занятия. Хоть та и пыталась ее в этом убедить. Сейчас у Саши на уме были одни гулянки и кавалеры, а больше, наверное, ее ничего не интересовало. Анастасия никогда не забудет тот день, когда приехала к своей дочери без предупреждения и открыла квартиру своим ключом. То, что она там увидела, она до сих пор не забыла. Груда грязной посуды упиралась чуть ли не в потолок. В квартире неприятно пахло, а по прихожей была разбросана обувь. Но это еще полбеды. Когда Анастасия вошла в спальню, она вообще остолбенела. Было такое ощущение, будто бы все вещи со шкафа вытянуты и раскиданы по полу. И среди этого бардака крепко на кровати спала Саша. Ох, какой нагоняй тогда устроила Анастасия своей дочери. Она никуда не собиралась уходить, пока дочка не наведет порядок в квартире. Тогда женщина даже пригрозила ей, что если еще раз такой беспорядок повторится, то Саша переедет жить в общежитие, а квартиру она лучше сдаст.
Мысли Анастасии были прерваны. На улицу вышла соседка, которая сразу начала ее звать. «Настя, иди ко мне, давай я тебе лилии дам. Я же тебе обещала». «Маша, не поздно уже лилии-то сажать?» – удивилась Настя. «Конечно, не поздно в этом году. Понятное дело, они уже не вырастут, зато в следующем году будут тебя радовать своим цветением». «Ладно, подожди, сейчас руки помою и приду к тебе». Анастасии действительно нравилось жить в деревне. Здесь она ощущала себя свободной. Хорошо, что при жизни Дмитрий еще подремонтировал этот дом. И сейчас сюда было не стыдно приглашать гостей. Построил большую террасу, на которой стояли качели, а Настя часто там сидела и думала о жизни. Также с мужем они посадили здесь огромный сад, который сейчас радовал ее плодами. В общем, это не дом, а целая мечта. Настя быстро помыла руки и побежала к своей соседке. Они часто с ней обменивались цветами, хотя у Насти уже почти весь участок ими был усажен, но ей все равно было мало. Со своей соседкой Машей они были знакомы с самого детства. Анастасия зашла в калитку и стала смотреть, куда подевалась Машка. «Маш, ну ты где?» «Да тут, я в огороде, иди сюда». Анастасия прибавила шаг и в скором времени подошла к своей соседке, которая вовсю уже выкапывала лилии. «Вот, посмотри, я тебе фиолетовых накопала и белых». «Фиолетовых у меня еще не было». «Ну вот посадишь, а в следующем году они уже разрастутся». «Ох, спасибо, такими темпами я скоро уже возле забора сажать начну». «Ну ничего, много цветов не бывает». «Это верно». Женщины сели на лавочку, и между ними начался оживленный разговор. «Ну рассказывай, как там твоя Сашка в городе? Звонит хотя бы?» «Ну да, звонит, когда деньги нужны, а так ей абсолютно все равно, как тут мать живет, и справляется ли она вообще». «Понятно, значит, ничего нового». «Что у меня может быть нового? Целыми днями в огороде сижу, хорошо, хоть огурцы уже пошли. Можно начинать заниматься заготовками». «Ну точно. Пока помню, я тебе банки отдам. Помнишь, ты мне икру кабачковую давала?» «Ах, точно, я уж и забыла». Мария быстро убежала в дом и через пару минут вернулась с пакетом, в котором лежали стеклянные банки. «А ты в этом году будешь какие заготовки делать?» «Да, я думаю, только огурцов посолю, да замариную. Мои-то все равно никакие салаты не едят, а я столько времени у плиты провожу». «Вот и я думаю, огурцов и пару банок варенья вполне будет достаточно. Я вон Сашке сколько раз отвозила, а что не приеду, смотрю, стоят мои банки в углу нетронутые. Сейчас же модно всякие суши-роллы есть». «Ага, такими темпами скоро букашек есть начнут», – причитала Мария. «А где твой сын? Что-то я его давно не видела». «А чёрт его знает, он у меня на заработки ж уехал. Ты ж знаешь его работу, 2 дня работаем, 3 отдыхаем». Да, странно, что Вадим стал таким. Знаешь, я его даже не осуждаю. Не у каждого человека такая тяжелая судьба, как у него. Тоже верно. Наверное, он до сих пор не пришел в себя после того, что случилось. Ага, это ж надо ж так в один день потерять и жену, и дочку. Грустно сказала Маша. А сколько уже времени прошло с той аварии? В этом году будет 10. Знаешь, я до сих пор не верю, что больше никогда не увижу свою Ниночку. Ей же было всего 2 годика. Анастасия опустила глаза. Она прекрасно знала трагедию этой семьи и, как никто другой, понимала, как тяжело терять близких. «Ладно, давай не будем о грустном. Лучше пошли, я покажу тебе, какая клубника в этом году большая». Сменила тему Мария. Женщины поднялись и пошли по огороду. Однако в голове Анастасии крутилось только одно. Жизнь ужасно несправедлива, и порой она забирает самых лучших. Они бродили по огороду около часа и даже не заметили, как уже село солнце. «Ладно, Маш, я пойду домой. Скоро мой сериал начнется, и надо посмотреть. Может быть, мне Сашка звонила». «Ну, давай, иди, увидимся завтра». Анастасия взяла в руки пакет с банками и пакет с корнями лилий и медленно пошла на свой участок. На улице начинало темнеть. Анастасия забежала домой и взяла в руки телефон. Она так надеялась, что ей позвонила Саша.
Однако на телефоне не было ни одного пропущенного звонка. Женщина тяжело вздохнула и, отложив телефон в сторону, села на диван. Ей так хотелось, чтобы Саша приезжала почаще, чтобы радовала ее своим присутствием. Однако девушка делала вид, будто бы и так все хорошо. Анастасия легла в свою постель и попыталась уснуть. Однако в голову лезли разные мысли, причем некоторые из них были такие, что Настя сразу же пыталась их отогнать. Настя была уверена, что в скором времени что-то произойдет такое, от чего ее жизнь полностью перевернется. Однако женщина не предполагала, что это может быть. На следующий день, проснувшись с первыми петухами, Настя взяла ведро и пошла на колонку за водой. Еще только вставало солнце, на улице было так свежо, что не хотелось совсем никуда уходить. Женщина наливала воду и даже не заметила, как к ней подошла Сашка. «Мам, привет!» Анастасия подняла глаза и увидела перед собой Александру. «Саша, не может быть, наконец-таки ты приехала!» «Да, мам, приехала, причем приехала к тебе очень надолго». «Что у тебя случилось? У тебя же учеба. «Не буду я больше учиться, меня все равно отчислили». «Как отчислили, дочка, что ты такое говоришь?» Испугалась мама. «Да вот так, мам. Впрочем, это не важно. Я сейчас тебе скажу кое-что, и надеюсь, ты обрадуешься». Анастасия Игоревна внимательно уставилась на свою дочь, она еще не отошла от шока. «Мам, я беременна». «Как?» – побледнела Настя. «Вот так, мам, и этого ребенка я буду воспитывать одна. Ты даже меня не спрашивай, кто отец, все равно ничего не скажу». «Дочка, да как же так? Он что, тебя бросил?» «Можно и так сказать. В общем, это не важно. Я пока у тебя поживу, а потом, как рожу, буду что-нибудь думать. Надеюсь, ты меня не выгонишь?» «Ну нет, конечно, что ты такое говоришь. Живи сколько хочешь, и ребенка твоего воспитаем». Анастасия пыталась быть предельно спокойной. Однако внутри нее бушевали эмоции. Она была в шоке от того, что Сашу отчислили, и девушка об этом сообщила только сейчас. Женщина смотрела на дочь и не понимала, почему та никогда ни о чем ей не рассказывает. И про эту беременность, почему она молчала о том, что у нее есть молодой человек. Мама действительно об этом ничего не знала. Насте была не по себе, представляя, как ее дочь ходит беременная с большим животом. Для нее она оставалась маленьким ребенком, и такой она останется, наверное, всегда. «Ну, пойдем домой, что возле колонки-то стоять?» Саша медленно шла за своей мамой. И Насте даже казалось, что девушка ни капли не расстроена, что у нее не сложилось с учебой, и отец ее будущего ребенка так легко от нее отказался. Саша вошла в дом и заметила, что здесь ничего не изменилось. Все стояло на своих местах. «Мам, я сколько раз просила выкинуть этот комод. Он настолько старый, что, мне кажется, таких уже нигде не найдешь. «Выкидывать не буду, сколько раз тебе говорила. Этот комод достался мне еще от прабабушки. Мне ужасно не нравится это старье, которого в доме и так полно. Вот будет у тебя свое жилье, там и будешь все менять». «Ну, не знаю, будет ли у меня что-нибудь вообще когда-то. Я вообще не хотела этого ребенка, но врачи меня отговорили. Оказывается, у меня отрицательная группа крови, как и у тебя». «Саш, ты что хотела? Даже не смей думать об этом. Ребенок – это огромное счастье, и я очень рада, что ты беременна. Я ведь очень боялась, что у тебя будут такие же проблемы, как и у меня. Ты же прекрасно помнишь, во сколько я тебя родила». «Мам, да как ты не понимаешь, сейчас ребенок совсем не вписывается в мою жизнь. Я ведь еще молодая». «Дочка, да какая разница, сколько тебе лет? Женщина рождена для того, чтобы стать мамой. И ты исполнишь свой долг уже в скором времени». «Какую ерунду ты несешь? Сейчас не 18 век, чтобы так думать». «Эх, дочка, ты еще многого не понимаешь. Но ничего, с рождением ребенка все изменится». «Не знаю. Буду на это надеяться. А сейчас я понимаю, что этот ребенок будет мне только мешать. Даже не думай об этом, просто сейчас ты боишься ответственности, но все это пройдет, когда ты возьмешь ребенка впервые на руки». «О, ладно, посмотрим». Так Александра осталась у Анастасии Игоревны. Девушка посчитала, что рядом с мамой ей будет легче.
Её ужасно мучил токсикоз, и, находясь в квартире, никто за ней не ухаживал. Она была уверена, что, приехав к маме, она получит свою порцию любви и ласки. Так оно и вышло. Анастасия целыми днями сдувала пылинки со своей Саши. Она делала всё, чтобы девушка чувствовала себя комфортно. И не дай бог Сашку начинало что-то беспокоить. Настя была готова поднять на уши всю деревню, в том числе и фельдшера. Такая жизнь Александре была по душе, и она целыми днями лежала на диване и что-то ела. «Мам, посмотри на меня, я так сильно поправилась!» «Ничего страшного, эти килограммы уйдут вместе с родами, и ты вернешься в прежнюю фигуру. А если нет, кому я нужна буду такая толстуха?» «Дочка, ну не драматизируй, все будет хорошо. Тем более, как ты говоришь, толстухи тоже выходят замуж. У них хотя бы нет детей, а я теперь буду с прицепом». «Да прекрати ты говорить ерунду, дети – это счастье, и это ты скоро поймешь. Саша целыми днями крутилась у зеркала. Она видела, как у нее растет живот, и ей это вовсе не нравилось. Она надевала просторную одежду, чтобы не видеть его. Девушка даже не могла выйти погулять с подругами, потому как сильно уставала и постоянно хотела спать. Она ненавидела за это себя. Но больше всего она ненавидела того, кто бросил ее и не захотел становиться отцом. Один раз Анастасия даже услышала такой разговор. В то время Саша крутилась возле зеркала и наглаживала живот. «Не знаю, мне кажется, ты испортишь мне всю жизнь», — говорила она своему ребенку. «Вот скажи, как я найду себе хорошего мужика, если ты постоянно будешь рядом? Может, мне тебя в детский дом отдать? Точно, тогда точно никаких проблем не будет». Настя была в полном шоке от слов своей дочки. «Дочка, чтобы я больше такого не слышала. Если тебе этот ребенок не нужен, то он будет нужен мне». «Мам, это просто мысли вслух». «В том-то и дело, это твой малыш, и мне очень стыдно, что ты об этом думаешь». Сашка даже немного покраснела. Мама так на нее накричала, что ей пришлось поглотить комок обиды, но она сдержалась и ничего не ответила. Целыми днями она ничего не делала, она просто лежала на кровати и указывала маме на то, что она хочет или что ее беспокоит. Беременность для Александры пролетела незаметно. Она даже не думала, как тяжело Анастасии. Женщина откладывала деньги на рождение малыша, экономила на всем, даже на лекарствах. А Саша даже не пыталась чем-то помочь матери. Например, она спокойно могла бы хоть иногда помыть посуду, однако ей это было не нужно. И она прекрасно знала, что мама справится совсем сама. Александра с большим животом вышла на улицу. Она села на лавку и стала смотреть по сторонам. На улице была соседка, которая сразу же к ней подошла. «Ну как ты, Сашенька, готова к родам?» «Не знаю, наверное, нет». «Как это нет? Тебе же скоро рожать». «Тётя Маш, что вы ко мне прицепились? Я не хочу этого ребёнка. Я уверена, что вы об этом тоже знаете». Моя мать никогда не умела держать язык за зубами. От этих слов Маша даже побледнела. Ей было непривычно слышать от Саши такие слова. Хотя на самом деле она была права. И Настя постоянно жаловалась подруге на то, что Саша не будет любить будущего ребёнка. Вот наконец-таки настал тот день, когда Саша поехала рожать. «Мам, мне так страшно и так больно. Скажи, что всё будет хорошо». «Доченька, всё будет хорошо. Скоро родится твой малыш, и ты наконец-таки её увидишь». «Мама, вдруг она мне не понравится?» «Ну как такое может быть? Это же твой ребёнок. Я тебе обещаю, скоро всё изменится». Александра ещё раз посмотрела на свою мать, а потом поехала в город на скорой помощи. Анастасия не могла найти себе места. И всё это время, пока Александра рожала в городе, она бегала по своему дому с телефоном в руках. «Да не переживай ты так, всё у неё будет хорошо», – успокаивала её соседка. «Главное, чтобы у неё не было таких проблем, как у меня. Не будет у неё никаких проблем, я тебе обещаю». Мария пыталась поддержать подругу. И вот через 5 часов зазвонил домашний телефон. Врач Анастасии сообщила о том, что Саша родила девочку. С ней всё хорошо, и с девочкой тоже.
слава богу, она родилась, Господи. Как я счастлива!» – кричала Анастасия. «Я тебя поздравляю, теперь ты бабушка». Анастасия обняла свою соседку. Она была так рада. Время полетело очень быстро. Анастасия поехала в город, накупила детской одежды и игрушек для своей внучки. Ей хотелось, чтобы внучка улыбалась, поэтому брала все самое яркое. Она где-то по телевизору услышала о том, что яркие цвета поднимают настроение. В скором времени Александру выписали, и она приехала домой. Анастасия сразу заметила, что отношение Александра к ребенку ни капли не изменилось. Она почти к ней не подходила, и каждый раз, когда девочка начинала плакать, Саша терялась и не понимала, что ей делать. Первое время Настя пыталась научить дочку заниматься ребенком, но видела в ее глазах, что нет у нее интереса. «Мам, я вообще не понимаю, зачем мне это нужно. Неужели нельзя было отказаться прямо в роддоме? Ну не хочу я быть матерью!» «Дочка, ну что же ты такое говоришь? Это ведь твой ребенок. Посмотри, какая она маленькая, беззащитная, а какими влюбленными глазами на тебя смотрит. Да неинтересно мне это все. Я смотреть на нее не могу. Она напоминает мне о том человеке, который меня предал. Сашка, все пройдет, все будет хорошо, ты, главное, верь мне. Я пытаюсь, мама, но не могу забыть». Можно сказать, что воспитание маленькой Юлии легло на плечи Анастасии. Женщина воспитывала малышку, кормила и даже меняла подгузники, пока ее мама лежала на диване с телефоном. Первые несколько месяцев Настя прекрасно понимала свою дочь. Она надеялась, что рано или поздно дочка сама начнет тянуться к малышке. Однако время шло, ничего не менялось. Однажды вечером Саша заявила, что собирается гулять со своими подругами и вернется лишь к утру. «Как это ты пойдешь гулять? У тебя ведь маленький ребенок. Мам, ну посиди с ней». «Доча, но мне же тоже нужно время на отдых. В конце концов, сколько я могу с ней сидеть? Я вообще не понимаю, что с тобой стало. Ты абсолютно не тянешься к ребенку. «Ну, значит, вот такая вот я плохая мать», — усмехнулась она. Саша быстро собралась и просто ушла. Анастасия была в полном шоке от своей дочери. Однако, посмотрев на маленькую Юлю, она улыбнулась. Дети — это настоящее счастье. Анастасия целыми днями ходила по дому с ребенком. Девочка оказалась очень манерной и постоянно хныкала, если на нее никто не обращал внимания. «Слушай, Саш, если я сижу с ребенком, может быть, ты на работу выйдешь, например, за меня?» «О, еще чего, я поломойкой не буду». «Дочка, но ты же понимаешь, что нам нужны деньги. И у нас маленький ребенок в семье. Понимаю, но мне нужна другая работа». «Саш, ну какая другая? В нашей деревне нет работы, и ты это прекрасно понимаешь. Я уже устала тебе повторять. Мне тяжело одной. Получается, что я и ребенка воспитываю, и работаю, да и вообще делаю все по дому. Знаешь что, если тебе так тяжело, то мы с Юлечкой просто уедем от тебя. Без тебя мы справимся». «Никуда вы не уедете. Я не разрешу, чтобы ты жила одна с ребенком в квартире. Ты же совершенно ничего не умеешь». «А мы не будем жить в твоей квартире. Уедем совершенно в другой город, и ты нас не найдешь. Даже не думай об этом. Я уже давно об этом думаю, и я ужасно устала от постоянных скандалов, устала, что ты меня не понимаешь. Дочка, я тебя прекрасно понимаю, но и ты должна меня понять. Одной мне тоже очень тяжело. Мам, я для себя все решила. Мы с Юлей уезжаем. Я же сказала, я никуда тебя не пущу, у тебя даже нет денег, чтобы где-то жить. А я найду себе богатого ухажёра, который будет мне помогать. С моей внешностью желающих будет целая толпа. Ох, Саша, я не понимаю, что с тобой стало. Ты же в детстве была прекрасным ребенком, а сейчас ты смотришь на меня, будто бы другой человек. Вот и не смотри, мы сами справимся». На следующий день Анастасия проснулась от грохота, который исходил из комнаты. Женщина поднялась с постели и сразу побежала туда. Саша собирала свои вещи, и она скидывала в чемодан все, что ей попадало под руку. Девушка торопилась. «Не пущу, я же тебе сказала еще вчера».
Мама отстань от меня. Это моя жизнь, и я вправе решать сама, как жить. И это мой ребенок, а не твой. Мы уезжаем. Я не пущу тебя, ты не понимаешь? Ты ничего не умеешь. Я все умею. Это ты себе возомнила, что я без тебя не смогу. Анастасия схватила чемодан и удерживала, чтобы Саша не могла его забрать. Однако девушка все-таки выхватила его и поспешила из дома. «Отстань от нас, мы и сами проживем. От этих криков на улицу выскочила даже Машка, которая также пыталась остановить Сашу. Однако Саша крепко прижимала к себе малышку и спешила на автобусную остановку. Опаздывать было нельзя, следующий автобус пойдет только через 3 часа. «Хорошо, можешь ехать, только ты ко мне больше никогда за помощью не обращайся». «Не очень-то и хотелось, мы и без тебя справимся, без твоих умных мыслей и нравоучений. Давно хотела от тебя уехать». «Настенька, ну ты что, нельзя ее отпускать, она еще глупая!» Пыталась переубедить ее соседка. «Мне плевать». «Вот и хорошо», — улыбнулась Саша. Саша села в автобус и поехала в непонятном направлении. А Настя расплакалась. Причем слезы было совсем не остановить. Она понимала, что ее дочка никогда не справится с ребенком. Она же даже подгузник не могла переодеть, не то что говорить уже о воспитании. Тем временем Александра приехала в столицу. Перед уездом из маминого дома она прихватила все деньги, которые мама откладывала на одежду ребенку. Она решила, что на эти деньги сможет снять небольшую комнату в общежитии, и отправилась на поиски. Ей повезло, и она действительно нашла небольшую комнату. Только она не могла и предположить, как тяжело быть с ребенком наедине. Дни стали тянуться ужасно долго. Юля постоянно плакала и не давала никакого покоя. Девушка понимала, что, находясь с Юлей, она вряд ли сможет найти свою любовь. Да еще и к тому же на днях она познакомилась с парнем, который также снимал комнату в этом общежитии. Мужчина сразу дал понять, что дети ему не нравятся. А она хотела его к себе расположить. Саша находилась на перекрестке 2 дорог, и если пойти по одной дороге, то это значит воспитывать свою дочь и не видеть мужчин. А если пойти по другой, то это жизнь с интересными мужчинами, и, возможно, это самый лучший вариант. Она долго думала, что сделать и как быть, но с каждым днем все больше понимала, что Юля действительно ей мешает. Однажды Саша приняла для себя очень странное решение. Она просто решила от нее избавиться. Над этим она думала целую неделю. Девушка взяла с кроватки спящую Юлю, поехала с ней на окраину города. На улице было темно. Девушке с собой была небольшая лопата. Она выкопала яму и положила туда спящего ребенка. «Прости меня, но с тобой у меня ничего не получается». Она засыпала землей и убежала с места преступления. Странно, но Саша не испытывала ничего. Ни угрызений совести, ни жалости, ни простого материнского инстинкта. Ей было абсолютно все равно. И, честно сказать, она больше никогда об этом не вспоминала. Когда Александра стала жить в городе одна, у нее действительно появился мужчина. Правда, это был не совсем тот мужчина, о котором она мечтала. И если первое время он хоть ей немного нравился, то потом она просто решила от него уйти. Он позволял себе много лишнего. И у него всегда и во всем была виновата Саша. Такие отношения ее не устраивали. Да и денег у него было мало. Мужчины менялись, а вместе с ними менялось мнение о жизни. Саша никогда не звонила своей маме. Она вообще сменила телефон и не выходила с ней на связь. Саша просто боялась. Девушка прекрасно понимала, что если когда-то ей придется позвонить своей маме, то мама обязательно спросит про Юлю. А Саше про нее сказать-то было в принципе и нечего. Время шло очень быстро. И в скором времени Сашка поняла, что идеального мужчины не существует. Парни ею пользовались и в скором времени бросали. Если первое время ей удавалось хоть немного вытянуть денег из своих ухажёров, то с возрастом это становилось все сложнее и сложнее. Красота куда-то ушла. Красивая фигура тоже испортилась. Саша понимала, что превращается в никому не нужную тетку.
В итоге Александра вернулась к тому, с чего начинала. Она снова снимала комнату в общежитии, а по ночам подрабатывала уборщицей. Девушка стала плохо выглядеть, да и к тому же пристрастилась к крепким напиткам. Соседи постоянно над ней удивлялись. Ведь она еще молодая, а уже губит свою жизнь. Наверное, где-то к 30 годам Саша стала вспоминать о том, что у нее мог бы быть сейчас уже взрослый ребенок. Юля как раз бы пошла во 2 класс. Наверное, совесть начала о себе напоминать. И по ночам женщине снились кошмары. Она запивала свои боли, старалась об этом не думать. Но ничего не получалось. И маленькая Юля снова и снова врывалась в ее сны. Сашка была уверена, что это всего лишь сложный период в ее жизни. А дальше будет все хорошо. Однажды, когда женщина мыла ночью подъезд, домой возвращался ее сосед Аркадий. Пожилой мужчина, который всегда с ужасом смотрел на нее и не понимал, зачем она губит свою жизнь. «Ну что ты, Сашка, работаешь?» «Работаю. Что мне еще делать?» «Вот я смотрю на тебя и думаю, ты ведь еще молодая. Неужели у тебя родственников никаких нет?» «Нет у меня никого. Я одна». «А ты не рычи. Нашла бы другую работу, ведь молодая еще». «Это не ваше дело. Идите, куда шли». Саша никогда не любила разговаривать со своими соседями. Ее ужасно раздражали люди. И порой ей казалось, что каждый знает о ее тайне. Каждый вечер Саша покупала себе бутылку и сидела перед телевизором. Ей казалось, что это занятие помогает расслабиться и на время забыться. Однако это было, конечно, не так. В комнате Александры часто собирались такие же, как и она. Люди без постоянного места жительства. Или те, кто уходил из своих семей, чтобы провести время в компании с бутылкой. В общем, всегда там было много народу. И когда они собирались, Саша чувствовала себя хоть кому-то нужной. Она считала их друзьями. Иногда она задавала себе вопросы. Разве это жизнь, о которой она мечтала? Конечно же нет. Она мечтала совсем о другой. Хотелось быть любимой, чтобы у нее была большая семья. Но все сложилось совершенно не так. И сейчас, спустя столько времени, она наконец-таки стала это осознавать. Она хотела другую жизнь. И, возможно, еще можно было что-то исправить. Однако не было желания. Саша даже пыталась убедить себя в том, что помимо желания у нее еще нет возможностей. Хотя на самом деле возможности были. Нужно было всего лишь найти нормальную работу. Она ничего не хотела и просто прожигала жизнь. Жизнь была совсем не та, о которой мечтала Александра. И вот она сидела за столом, подсчитывая деньги, которые заплатили ей за месяц мытья полов. Она понимала, что этих денег едва хватит, чтобы заплатить за комнату, в которой проживает. Становилось не по себе от мысли, что жизнь могла сложиться совсем по-другому. Уже 8 лет с тех пор, как она оставила дочку в лесу. Интересно, как бы она сейчас жила, если бы тогда этого не сделала? Вдруг ей в дверь кто-то постучал. Но кто опять пришел? Недовольно закричала Саша и пошла к двери. Женщина открыла дверь и обомлела. На пороге стояла Анастасия, а рядом с ней девочка лет 8. «Мама, ты как меня нашла?» — еле сказала она. «А я никогда тебя и не теряла. Вот надеялась, что совесть тебе проснется, может, впустишь или так и будешь на пороге держать». Саша отошла от прохода и дала возможность Анастасии пройти в комнату. Женщина аккуратно перешагивала бутылки и мусор и одновременно смотрела по сторонам. «Ну что, Саша, это та жизнь, о которой ты мечтала?» «Мам, я ничего не понимаю, как ты меня нашла и кто эта девочка?» «То есть ты свою дочь не узнаешь?» «Это Юля? Но как? Я же ее...» «Да вот так. Тот вечер, когда ты уехал, я сразу же поехала за тобой. Я следила за тобой, ночевала на лавках и боялась, что ты что-то совершишь. И все случилось так, как я и предполагала. Ты на самом деле сумасшедшая. А если бы так не сложилась судьба, и я не успела? Мам, я не знаю, что на меня тогда нашло. Знаешь что, я не стала писать на тебя заявление. Живи как хочешь.
Но в последнее время меня мучили мысли о том, что ты мучаешься и не можешь жить из-за того, что совершила. Однако сейчас я вижу, что ты даже не расстроилась. Ну что ты, мам, я очень расстроена. Я действительно переживала и жалею до сих пор, что совершила. В общем, мы приехали к тебе сказать, что у нас все хорошо. Сама ты не хочешь ничего знать. И знай, двери моего дома навсегда для тебя закрыты. Больше никогда не появляйся в моей жизни. Я просто хочу, чтобы ты подписала бумаги. Какие еще бумаги? Вот, я хочу оформить на себя опекунство. Саша внимательно посмотрела на свою мать. Она так изменилась, стала более злой, что ли. Мам, но я сама хочу воспитывать свою дочь. Не говори ерунды, тебе даже нельзя доверить и котенка. Подписывай документы, а тебе лечиться нужно. По тебе видно, что больна, душевно больна. Разве нормальный человек на такое способен? Саша посмотрела на маленькую Юлю, которая сидела на стуле и болтала ногами. Она была уже такая взрослая и, кажется, все понимала. По щекам Саши побежали слезы. Однако она взяла ручку и подписала все документы, которые дала ей мать. Она понимала, что бабушка лучше справится с воспитанием, чем она. «Мам, прости меня, я действительно не знаю, что со мной тогда было. Я ведь просто хотела обычного женского счастья. Надеюсь, ты его нашла. Юлька, пойдем, у нас с тобой много дел». «Куда вы теперь?» «Это уже не твое дело. Ты подписала отказную и теперь свободна. Можешь устраивать свою жизнь». «Мам, может, ты хоть дашь мне немного денег? Видишь же, как я плохо живу». «Мне плевать, как ты живешь. То, что ты сделала, это выход из всех рамок. И скажи спасибо, что ты до сих пор находишься на свободе». «Мам, ну прости, я все поняла, и ты, Юль, прости». Александра потянула свои руки к дочке, но та отскочила и спряталась за бабушку. «Не трогай, ты для нее совершенно чужой человек». «Дочка, ну иди ко мне». «Бабуль, я не хочу. Пойдем скорее отсюда». Анастасия взяла за руку Юлию, и они пошли из комнаты Саши. Александра еще долго стояла и смотрела за ними, пока они уходят. Было так больно и обидно. Но ведь это была ее дочь. Однако она даже не могла ее обнять или просто с ней поговорить. Родная мама относилась к ней, как будто бы Саша для нее абсолютно чужой человек. Женщина вернулась в свою комнату и упала на кровать. Она начала плакать и винить всех подряд в том, что случилось. Однако даже сейчас Насте показалось, что Саша ни капли не расстроилась. Она была какой-то холодной, неродной и вообще чужой. Странно. А в детстве Анастасия видела, что Сашка очень добрая. Настя с внучкой переехали жить в другой город. Они продали свою квартиру и дом. А на эти деньги купили неплохое жилье подальше от Сашки. Она потом их долго искала, но так и не нашла. Сейчас Саша живет очень плохо, еле сводит концы с концами. Она действительно пожалела о том, что совершила 8 лет назад. Но разве есть прощение этому человеку? Анастасия считает, что нет. Она просто вычеркнула из жизни свою дочь и уверена, что никогда обратно ее не пустит. Абсолютно все равно, как она живет. Для нее она стала чужим человеком, просто в один миг.